Всем привет! Вы на канале Smart Media, и в сегодняшнем видео я расскажу о том, как установить звуковые эффекты в Final Cut Pro X. У меня сейчас на рабочем столе есть папочка, свежекупленные мной сэмплы, так называемые glitch эффекты. Внутри у нас вот две папки MP3 и WAV. Ну, в общем-то, нам MP3 будет вполне достаточно. И вот на примере вот этих файлов, мне их нужно загрузить сейчас в свою библиотеку звуков. Сейчас покажу, соответственно, как это все происходит. Итак, копируем содержимое папки MP3. Дальше отправляемся сюда, в верхнее меню, переход, компьютер, значит, жесткий диск, библиотеки, аудио, Apple Loops, папка Apple, и вот здесь в самом низу папка Final Cut Pro Sound Effects. Заходим сюда, здесь у меня уже много всего, и у меня есть... Здесь можно создавать папки, соответственно, у вас будут появляться подразделы одноименные. У меня есть папка Glitch Effects, вот она. И копируем купленные сэмплы в эту папку. Итак, все, сэмплы, звуковые эффекты нами установлены. Закрываем. Теперь идем в Final Cut. Если вдруг эффекты не отобразятся и Final Cut у вас был открыт, то рекомендую Final Cut перезагрузить. Такое бывает редко, но тем не менее бывает. Дальше идем вот сюда, в вкладку звуковых эффектов, Sound Effects. И как мы видим, вот сверху можно выбирать, какие разделы вам необходимы. Соответственно, вот папка Sound Effects, вот папка Glitch Effects, в которую я сейчас копировал звуковые файлы. Вот они подгружены. На этом все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Впереди много интересного. Всем пока.